спокойно продавать одежду и обувь российских брендов в центре западной Украины. Очень просто. Надо всего лишь скрыть от покупателя происхождение товара, отрезав или подделав этикетку. Иными словами, просто обмануть клиента. Но что будет, если сказать правду о происхождении этих брендов? Журналисты секретных материалов провели эксперимент и договорились продавать русские матрешки в одном из самых больших торговых центров Львова. Как отреагировали украинцы, насколько легко российские производители избегают бойкота в западноукраинских городах, об этом смотрим в следующем сюжете. Волна бойкота товаров с Российской Федерацией серьезно ударила по карману российских бизнесменов. Они теряют миллионы, а чтобы не потерять все, пытаются удержаться на нашем рынке, обманывая украинского покупателя. Не так давно во всех супермаркетах товары из России обозначили ярким и заметным стикером – флагом России. Общественные организации и местные активисты проводили множество акций и призывали народ не спонсировать агрессора и не покупать российские товары. Но когда бойкотировали продукты, российскую одежду и обувь спокойно продавали и продают до сих пор. Покупатель просто не знает, что это русский товар. А продавцы скрывают откуда вещи, маскируя их под европейские бренды и при этом нагло врут доверчивым покупателям. Львов. Казалось бы, самая неблагоприятная среда для российского бизнеса. Но, как оказалось, это стереотип. Львовяне сами, не зная того, продолжают одеваться в российские бренды. Мы посетили как покупатели несколько магазинов русских брендов в столице Западной Украины. И ни в одном нам не сказали правды до конца. Кира Пластинина – сеть молодежной одежды, которая принадлежит дочери российского бизнесмена Сергея Пластинина. Мы спрашиваем, чья одежда? А это Китай вырубили. Китай, да? Да. А то не правда, что русский? Ну, это как бы у нас сама из России, но вырубляется все через Китай. Все сама вырубляется. Но Ну, а вот это и Китай, ну, то есть якость. Якость, да. Интересно, как отреагируют на тот же вопрос, но уже от журналиста. Вы знаете, что это марка Еросийская? я могу софистика администратора здесь. Что ж, идем, и администратор объясняет. Обычно, когда вы не бачите на ценниках, там пишется, что это и Россия, все. Но на самом деле на ценниках указано, что производитель ⁇ Китайская Народная Республика, и ни слова о России. А затем девушка вообще шокирует. Оказывается, это чуть ли не благотворительная сеть магазинов. Та же история и с санкт-петербургской фирмой «Оджи». Под прикрытием иностранного названия российская компания успешна на украинском рынке. Пожалуйста, пожалуйста. Швейцарський російський нас випали швейцарі. Кромі того, на етикетки цифри штрих-кода вообще обрезаны. А ведь это прямое нарушение пользовательских прав. Спросим, как журналисты. власники торговой марки, самого бренду є російські. Угу. Однак весь товар відчувається в Китаї. і Ми дістаємо товар через швейцарського постачальника. Нас убеждают, их клиенты в курсе, что покупают. Это не информация, которую мы ховаем. Неужели? А как же тогда слова продавщицы? Ну, что, ну, к тому же и к этикеткам есть вопросы. Все, Это властный да. штрих-код. Это код э, Китая, да? Да. Это код, с которым мы получаем товар. Угу. А вот тут цифрок нет. Мы так получаем товар

Убедительно? Как-то не очень. Ведь написать на этикетке можно что угодно. Продавщицы уже на камеру снова убеждают, мол, нет надобности информировать клиентов о причастности к России. Ведь бренд год назад выкупила Украина. Но кто именно и есть ли доказательства этому, продавщицы нам так и не сказали. А администратор и вовсе не явился на работу. Магазинов русских брендов в торговых центрах или на центральных улицах Львова предостаточно. Они просто меняют бирки, скрывая свое происхождение. Это Честер, Остин, Селла, Кари, Центрообувь. Кстати, вскоре открывается еще один торговый центр – Форум Львов. И весь широкий ассортимент русских брендов также будет там представлен. Иногда на всю эту навалу замаскированных российских брендов обращают внимание львовян местные активисты. На этот раз они пикетируют российский магазин в центральном универмаге Львова акция носить пропагандистский характер. Фирма Центрообу пришла уже даже из Польши, закрылась, потому поляки не хотят российского гимна купить. А у нас люди еще до сих пор видят, какие там клиенты одинокие. Активисты утверждают, акция мирная, но четко направленная. Главное, чтобы все понимали, зачем это делается. Мы будем пояснить, что может кто-то не знает, что это российское. Пояснить, никого переконывать мы уже не собираемся. Если война не переконает, то бойкот так само не переконает. Но магазин будет работать и дальше. Ведь акция только напоминание для покупателей. Для продавцов запретов нет. И это еще раз подтверждает наш эксперимент. узнать, есть ли какие-либо преграды для распространителей российских товаров, отправляемся на один из центральных рынков Львова – Южный. Хотим открыть торговую точку с российскими сувенирами. Сразу же предупреждаю о стране изготовителя. Ну, доп, нам торговая точка. Фирма российская. Для правдоподобности придумываю легенду, мол, наши российские партнеры по бизнесу хотят популяризировать российскую культуру именно в Западной Украине. Думаем їм им где про торговую точку на каком-то рынке с продажу российских сувенирей. Ведь про матрешки и разная такая символика. Но легенду, как оказалось, выдумывать и вовсе не надо было. Никаких проблем. Продавать можно что угодно. Главное своевременно оплачивать аренду. Конечно, вряд ли наши матрешки будут пользоваться здесь популярностью. Ведь по такому товару даже без бирок видно, откуда он. А российские производители одежды и обуви, зарабатывая в Украине, продолжают платить налоги в бюджет Российской Федерации. Главное – искусно скрыть надпись «Сделано в России».